Мы и Parimatch являемся давними друзьями. Они дарят плюс 100% на первый депозит для всех болельщиков Team Spirit. Вся информация в закрепленном комментарии. Да поменялось многое на самом деле. Мы стали больше времени уделять тем компонентам игры, которым уделяли меньше времени. Больше игроки стали индивидуально работать. Мы понимаем, с чего у нас вообще проблемы были на протяжении, наверное, полугода. И пытаемся все это исправить. Методологические тренировки вообще по-другому сейчас проходят. И в плане объема тренировок, и наполнения их. То есть и праков стало побольше, и качество этих праков изменилось. Много индивидуальной работы игроки проводят, потому что, как показали турниры прошедшие, очень сильно мы уступали индивидуально. То есть в каких-то механических моментах, коммуникационных. Катовица была в начале года. В начале года у нас еще был DreamHack Open, который мы выиграли. В Катовице мы дошли до полуфиналов. Это были очень хорошие результаты для нас. Все были в хорошей форме, все очень много играли. Но с течением времени, форма немного терялась, игра немного становилась неадаптированной под врагов. Have a internal timer on this. Yeah, on the feet! Botsman finishes it, that'll do! У меня есть такое четкое убеждение, что у любой команды есть определенный медовый месяц, когда ты не скреплен какими-то тактическими обязательствами, видением игры, ты играешь как ты умеешь, по сути, такой полумиксовый стиль. К турниру мы 1,5 месяца сидели, играли в ФПЛ, все активные, сыграли сотни карт, не знаю, если на команду их посчитать, в итоге наверное, 500 было. Очень много, да, и ребята сели его играть в супер форме, в супер индивидуальной форме, и нет никакого давления, от тебя никто ничего не ждет, ты еще как команда мало себе что представляешь, ты очень мало успел поработать вместе, обсудить какие-то тактические моменты, и ты играешь как получится, и это и дало какую-то легкость в игре и результат. В дальнейшем мы много начали разбирать, стала страдать индивидуалка, да, и, опять же, мотивация игроков пропала, Мы попали в такую какую-то историю, воронку проблем внутрикомандных и внекомандных, да, и пытались из этого выйти. Поэтому вообще нельзя сравнивать этот турнир, следующий, даже Эпик, РМР, все это вообще все разные результаты, разные по содержанию игра, разные проблемы. То одни, то вторые, то у третьих, то у четвертых. Один игрок у меня ЕГЭ сдает, он вообще о Counter-Strike в этот момент думает только потому, что надо думать, потому что он профессионал, да, но, естественно, родители давят, чтобы ты сдал хорошо ЕГЭ, он сам об этом переживает, и ты 1,5 месяца выпадаешь просто из тренировочного процесса, не можешь быть в фокусе. Ковиды, все эти моменты, все переболели практически, да, и это тоже накладывает, потому что ковид — это не история про 2 дня поболел и все. Потом всякие начинаются вытекающие последствия после болезни, да, то есть ты просто себя чувствуешь не так, как должен, да, и это все накладывает проблемы. Поэтому мы просто эти полгода занимаемся тем, что просто их решаем. За последний год, когда к нам сейчас Абдул присоединился, у нас довольно был резкий подъем, где, да, выиграли DreamHack, потом Катовиц, да, топ-3-4, по-моему, было. Потом было много турниров, где мы проигрывали, вообще какие-то очень близкие игры, где, причем не так, что мы камбэчили и вытаскивали игры и потом проигрывали. Нет, мы вели карты и проигрывали вообще в каких... по сути, в мелочах, но дело в том, что все в мелочах решается в КСе, и мы не могли как-то как будто переступить что-то, чтобы преодолеть это в те моменты. То есть на Бласте мы отыграли, когда мы были на буткемпе в Сербии, 3 карты с G2, причем на 3-й у нас было 3 раза матчпоинт на нюке, и у каждого какие-то, у меня на рампе был косяк, у Абдула в будке, сыграй один человек в данную секунду хорошо,
и мы выигрываем, и у нас уже все нормально. А ты проигрываешь, у тебя все ломается, и ты идешь искать свои косяки, думаешь, там, что произошло, что как, хотя в данный момент надо просто сыграть, хорошо. Также на турнире, который Ламбл Кёльн, да, где мы играем с Vitality, вроде там 2 карты, и вроде бы счета 16-12, а если посмотреть, мы не взяли ни одной пистолетки, плохо все стреляли, проиграли клатчи, кучу 1 в 3 там Мисути, еще какие-то клатчи. То есть, если ты смотришь игру и понимаешь, что тут что-то не хватает, и ты начинаешь долго искать, смотреть, в принципе, понимаешь, что не понимаешь, как это зафиксить. Очень было много таких моментов до отпуска, где не хватало чего-то вообще, чего-то просто не хватает какой-то включиться кому-то и выиграть раунд, допустим, грубо говоря. Если посмотреть на весь период времени, за который я успел поиграть в команде, я доволен началом года. Последующие же результаты, они не очень меня радуют, потому что я приходил в команду для того, чтобы мы побеждали на топовых турнирах. В последнее время можно заметить, что мы на крупных ивентах занимаем не те места, на которые мы претендуем. И да, это расстраивает как меня, так и всю команду в целом. Most dominant map in recent history and a team that you were hot for. Почему эти эмоции возникают? Ты видишь, идет официальный матч, ты видишь, что твоя команда делает все не то, что она делала несколько месяцев, готовясь к этому официальному матчу. Я не знаю, у любого адекватного человека возникнет такая реакция, рука-лицо, там, хорошо, что там звук не пишется, да, потому что, позитивных эмоций вряд ли вообще вы увидите, потому что они не могут быть позитивны, потому что если все хорошо, так и должно быть. Если команда играет правильно, я буду просто спокойно смотреть и все. А когда ты видишь какую-то чушь, которую там игроки совершают, какие-то действия, которые вообще не должны совершаться, как реагировать на это? Любой будет негативно воспринимать все это. Между тем, как сообщество ищет одного виноватого игрока и как команда выявляет проблему, есть большая разница. Потому что комьюнити смотрит только на цифры и ни на что более. То есть ты видишь минус, просто минус. Все, и ты думаешь, что человек плохо сыграл. В командной игре же цифры не столь важны, сколь важна сама командная игра, идея и исполнение. И основное, так сказать, внимание остается на исполнении ваших вещей, тактик и прочего. В команде так или иначе не надо забывать, что есть молодые ребята, которые не имеют достаточного опыта и не знают, как себя подводить к турниру в оптимальном состоянии. И им этот опыт просто нужно получить. Да? То есть какие-то турниры сыграть плохо, какие-то хорошо, чтобы понять для себя вообще, что я делал правильно или неправильно. Мы, конечно, пытаемся всячески им помогать в этом, чтобы этот процесс быстрее проходил. Но в любом случае от человека, от игрока зависит очень много в том, как он себя подведет к тому или иному турниру. Помимо этого, не всегда праки отображают реальный уровень твой индивидуальный, потому что мы можем играть с тир-1 командами, с топовыми командами на равных, на праках, или обыгрывать их сильно, но когда начинается турнир, давление, и ты не можешь такую стрельбу или решения такие показать правильные, да, как должен был, как на практике получается. И, конечно, мы пытаемся сейчас это исправить, чтобы больше таких провалов не было, или если они будут, они были минимальны. Ключевая вещь, которую нужно решить как команде, так и каждому игроку в целом, это быть более стабильными, если мы хотим достигать топовых результатов. Потому что есть очень хорошие слова, которые я недавно прочитал в интервью капитана команды Астралис Глейва. По его мнению, достигнуть эры Астралис не получится больше ни у какой команды, сделать ее такой же продолжительной. По той причине, что если раньше в команде могло быть 2-3 звездных игрока, сейчас же есть коллективы, где все 5 игроков умеют максимально хорошо выполнять свои роли. И, очевидно, если мы хотим быть топ-1 командой мира, то обязательно каждый игрок должен быть как можно более стабилен. И это относится и ко мне, и ко всем остальным членам команды.
Когда началась пандемия, начались проблемы у меня с выездом в Россию, прилетами, там, приездами на машине, поскольку у нас в стране начался локдаун в определенные периоды. Также проблемы с пересечением границы, нужны были какие-то особые причины для этого. Поэтому не удавалось никак приехать на буткемп. И вот спустя уже время какое мы уже успели побуткемпиться и в Сербии, съездить на турниры, и вот только сейчас уже приехали к себе в дом на наш буткемп и занимаемся. Мы сейчас смогли собраться все на буткемпе. Мы больше времени уделяем там пракам, разборам, всему, и выглядит все довольно хорошо, вот так скажу. То есть там много выигрывается праков, дуэлей и прочего, клатч. Все довольно нормально. Если оценить, как мы заехали на буткемп в первые дни, и какие сейчас у нас результаты, все становится лучше. Видно, что карты, над которыми мы работали, и вещи, которые мы обсуждали, они улучшаются, эти аспекты становятся у нас лучше, и, соответственно, личный скилл каждого игрока также улучшается, потому что мы прорабатываем много аспектов, которые мы в прошлом сезоне, допустим, упускали, не замечали или не находили времени для того, чтобы над этим поработать. Стандартный день на буткемпе для меня проходит так, что подъем где-то в 10 часов утра, в 11 часов у нас тренировка, все уже готовы, все за компами, все поели, мы начинаем тренировку, играем праки, разминаемся, разбираем. После тренировки мы идем все вместе есть, и после тренировки обычно я с Леней идем в зал, занимаемся, ходим по дорожке. Иногда даже наш психолог Саня к нам присоединяется. Вот. И мы посидели в зале немного, так сказать, отдохнули там, и возвращаемся за компы, играем. Кто-то дезматч, кто-то ФПЛ, все играют, все тренятся. Есть определенный заряд какой-то, его так тяжело ощутить, как бы, но он есть эмоционально, да, вроде все рядом, все вместе, как бы все в хорошем настроении, все много работают. Как получится, я не буду загадывать, не знаю, посмотрим. Может быть, наоборот, это неправильно было. Только результаты покажут, что правильно, что нет. С тренерским штабом не поменялось общение никак. Мы также работаем, просто мы пересмотрели некоторые наши векторы и моменты подготовки к матчам, подготовки карт и в целом построения нашей игры. В принципе, с Сережей Халом, да, я работал в Испаде, и, скажем так, у него появилось больше опыта. Когда мы работали в Испаде, это был для него первый опыт работы тренером. Он долгое время отсутствовал вообще в области киберспорта. И когда он пришел, было видно, что у него есть талант, он понимает, как работает игра. Ему, как и нам, нужно было набираться опыта, потому что тогда мы были молодыми игроками, а он был молодым тренером. И, соответственно, он так же, как и мы, учился на ошибках. И сейчас я вижу, что он с того момента, как мы с ним познакомились, сильно спрогрессировал. Но подход его, в принципе, не поменялся. Просто с приобретением опыта он где-то понимает, как некоторые аспекты обсуждать четче, быстрее, экономить время на этом. И его прогресс заметен. На IMFall удовлетворительным результатом будет топ-2. Неплохим результатом будет топ-1. Хорошим результатом будет топ-1. И вообще, да, главное выступить хорошо. У нашей команды ожидания есть планка минимум, есть там максимум, допустим. Минимум для нас — это выйти из группы. Да, там будет, по-моему, 6 команд в одной группе. Задача там максимум — это выиграть. Вот, и примерно вот в этих вот диапазонах мы ставим себе цель. Для меня единственный результат, который я всегда хочу, когда начинаю играть турнир с любой командой, то есть со Spirit или с Испадой до этого, это, очевидно, победа на этом турнире. Но есть минимальные задачи, которые ставятся командой, это обязательно выход на мейджор. Что является для нас максимальным результатом, это выход на мейджор в качестве легенд. Это значит, что нам нужно занять место как минимум выше, чем Gambit или Na'Vi.
Потому что мы сейчас в тройке, и мы боремся за первое, второе место в группе. Принципиальным соперником для себя я бы назвал Нави. Я очень хочу сыграть с ними, очень хочу посмотреть, как эта команда выступит против нас после той работы, которую мы проделали, готовясь к мейджору. Основным соперником являются Гамбит и Нави, потому что, чтобы выйти на мажор со слота легенды, нам нужно обойти либо тех, либо тех. Если мы это делаем, мы выходим с легенды. И неважно, какое мы место занимаем в целом на турнире, нам просто надо быть выше них. А так каких-то особых таких предпочтений нет. Нет смысла ехать на турнир, если ты не хочешь его выиграть. Я понимаю, что мы можем его выиграть. Можем. Просто бывают дни, матчи, карты, когда мы показываем ту игру, которую я хочу видеть. Просто это случается редко. И в этом и проблема. И в этом самое главное для меня ребус его решить. Почему это происходит так, сегментами маленькими, а не дистанцию, да? Там, может быть, проблема, опять же, во мне, в моем видении каком-то. Мы много думаем об этом, занимаемся, разбираемся, посмотрим. Опять же, сейчас РМР, к которому мы готовимся, там, БО1, лотерея, как бы, да, ты выиграл, проиграл, там, зашел, не выспался, проиграл, все, как. То есть огромные риски, как бы, да, то есть ключевой турнир цикла, по большому счету, да, отборочного, и в такую лотерею поиграть, я не знаю, как бы. Мы прошлый такой турнир, все первые карты проиграли. Все, как бы, да. И сейчас мы зайдем играть, как бы, и, кто сказал, что будет не так же, что нам надо время, там, не знаю, раскачаться. Не знаю, как бы. Поэтому я не могу оценивать форму. Когда ты находишься постоянно в тренировочном процессе, я вижу просто проблемы и вижу, что мы в среднем там, в чем мы сейчас там плохие. Как бы. Сейчас я не могу сказать, что мы в чем-то плохие. Есть компоненты, которые хочется там поднять, там, да, заимпровить как-то. В среднем мы неплохо готовы. Но мы всегда неплохо готовы. К сожалению, игра показывает на самом деле истину. У меня уже были ситуации, и даже в этой команде, когда я брал, помню, у меня кто-то брал интервью, говорили, что ты думаешь от минора. Я такой, помню, говорил, все, там я уже на мажоре, я уже столько раз туда проходил, а потом мы едем в Берлин и вообще никуда даже не выходим. Поэтому я не ставлю никаких целей сейчас на мажор, потому что первая задача — это пройти туда. Да, мы находимся на втором месте в рейтинге, но все равно, когда пройдем, тогда можно уже говорить, типа, вот цели на мажор. Сейчас я пока вообще не думаю о нем. Для меня задача — это туда отобраться. Даже если вдруг случится чудо, и спасибо там всем, и мы выиграем мажор, как бы, да, это не результат, который покажет то, что мы там топ-команда там мира, да. Это в какой-то конкретный день, конкретный момент, это может любому повести, да, там, с сеткой, там, соперник там заболел, там, да, это не показатель результата. Результат — это когда ты долго в среднем показываешь один и тот же уровень. Как бы, да, то есть ты там финал, победа, и это на всех вот те 1 турнир, в которых ты играешь. И надо к этому стремиться, и задача к этому прийти. Я уже выходил на мейджор, просто его отменили. Вот. Да, это для меня особенный турнир, потому что как-никак это появление личных стикеров, а это значит, что можно будет не только радоваться тому, что команда вышла и закрепилась в истории команда вышла на топовый турнир и закрепилась в истории Counter-Strike, но и лично я остался в истории этой игры. Первые стикеры — это, конечно, круто, но для меня это могли бы быть и не первые стикеры, потому что прям вот перед ковидом, перед началом пандемии, эпидемии, вообще всего этого движа, был мажор Бразилии запланирован, и мы как раз могли на него выйти. Мы вышли тогда на минор. Вот, мы тогда хорошо играли, и у нас были хорошие шансы, я думаю, выйти на этот турнир. И я был бы самым молодым игроком из СНГ, у которого были бы свои стикеры, но все отменилось, все перенеслось, да. Но в любом случае я считаю, что стикеры — это круто, прикольно, и дизайн, может быть, я буду использовать 2-летней давности. Для меня FPL является частью тренировки, обязательной рутиной.
Вот. В ФПЛ, во-первых, я могу набрать хорошую форму, потому что это большое количество времени, проводимого в игре. Во-вторых, в ФПЛ можно тестировать какие-то фишечки, какие-то мувы, что-то новое придумывать и экспериментировать в целом. У меня, конечно же, стоит цель быть лучшим игроком на всех топовых турнирах. И не только топовых, на всех турнирах, в которых я участвую. Как я этого добиваюсь? Ну, наверное, путем упорных тренировок и большого количества времени, проведенного в игре. Не только за тем, чтобы просто играть, но еще и анализировать каждые ошибки, которые ты допускаешь. Наибольший профит от ФПЛ я получаю в виде того, что набираю форму, но это индивидуально для всех. Кто-то может поиграть больше ботов, и он хорошо натренирует стрельбу, кто-то может поиграть побольше ДМа, но мне помогает игра на ФПЛ, игра на миксах, мне кажется, наиболее эффективный, так сказать, способ набора формы для меня лично. Общение с комьюнити — это очень важная составляющая моей жизни. Я считаю, что это очень необходимая вещь, потому что я не смотрю на себя только как на киберспортсмена. Мне очень интересно очень много вещей, связанных с медиа-активностью. И, соответственно, в моем понимании очень правильно взаимодействовать с аудиторией, которой ты интересен. На наших новых джерси есть наши родные города, и, например, для меня это такой небольшой бонус, и это приятно, потому что я играю в русской организации, все мои тиммейты русские, по сути, и вот есть такая небольшая часть там Киева на мне и всегда со мной рядом. Лично мне очень нравятся новые джерси. Они белые, они прикольные, мне нравится вообще дизайн и идея с тем, что города нарисованы на джерси, родные города игроков, это очень прикольная идея. Оно реализовано классно. И кроме рисунка городов, на джерси есть координаты города. Это очень круто. Спасибо, что болеете за Team Spirit. Продолжайте болеть, поддерживайте нас. Ваша поддержка действительно важна. Всем спасибо, что болеете за нас, переживаете и много дефаете у нас в комментариях от хейтеров. На самом деле мы много читаем, смотрим, следим. Конечно, неприятно, что сейчас происходят какие-то такие моменты, что мы не можем показать свою лучшую игру, но мы стараемся, тренируемся и много отдаемся этому делу. Ребята, кто хочет попасть в киберспорт, я бы посоветовал вам не задаваться большим количеством вопросов, а работать как можно больше, но все делать в умеренных рамках. То есть не перестарайтесь. Хочу сказать большое спасибо всем болельщикам Team Spirit за то, что вы нас поддерживаете, пишете хорошие комментарии. Гневные иногда тоже полезны, если это здоровая критика. Да болейте за нас, на самом деле. Все, что я могу сказать болельщикам, во-первых, спасибо, что вы есть. Да, мы вас видим, слышим, читаем, все понимаем, поэтому чем больше позитива, тем лучше. Поверьте, от меня негатива команде достается побольше, чем вы там пишете гадости всякие. Вот. Есть кому негатив нести, вы их поддерживаете. Вот и будет больше профита всем. И мы, может, выигрывать от этого начнем. Когда будем думать не о том, чтобы вы гадости написали, а о том, чтобы побольше приятных слов было в наш адрес, да. Может быть, и лучшие результаты будут. А объективную критику, пожалуйста, пишите, да. Если у вас есть мнение объективное, вы понимаете, что мы что-то делаем не так, я все читаю, все вижу. Спасибо.